Блять, заебали. Нам надо направо где-то уйти. Да я помню. Вот давай сейчас. Да нахуй это не то. То. О, блядь, все то нам. О, так мы сразу на него проехали, представляешь? Бля, ёбаный в рот, нахуй. Ты чё, блядь, смотри. Сука. Это прямо для нас, нахуй. Пиздец, блядь. А я еще на нем затормозил передним колесом, блядь. Бля, я надеюсь, не проткнулись, блядь. Ну да, у тебя же беда будет. Давай аккуратненько здесь. У тебя руки не замерзли? Не. Можешь отдашь мне перчатки свои черные? Хуй тебя. Сука. Да, отдам не си, блядь. Нам надо наверх попасть. Да ты чё? Да. Вон туда, где мешки лежат, блядь. Где? Вон. А, где это? Блин, слушай, так там это, оборонительный редут. Может, расчистим? Или ты так хочешь? Ну как хочешь, можно расчистить. Давай загоняйся, если хочешь. Блять, да хуй, ну посмотри, что там. Дай мне перчатки, а то у меня, блядь, рука отсохла. В принципе, плавненький заездик. На второй, на третий. Я, короче, прикинь, интерком отломил, нахуй. В смысле отломил? С креплением, что Блядь, крепеж отломил, который на шлеме, блядь. Ну, сейчас приду. У меня стяжки есть, что-нибудь придумаем. Так, ну здесь, в принципе, все заебись. Здесь реально окоп. Че? Ну, здесь окоп. Прям в окоп можно. Тут ямы где-то метров 70 глубиной. Травка. Зацеп хороший, вообще это не сыпучий нифига. На второй заехал. Ну слушай, здесь прям все для шашлычка. О, подкрылок, хороший материал. Ну, можно прям так поставить. Можно крыло хорошее сделать. Стекло прям прихуярить и все. Да. Широкое такое, охуенное. Сейчас поедем на пляж, вдоль речки, по холмам. Так, может быть это, поедем через брод или нет? Да зачем? Ну ладно, поехали. Заебись, вообще ничего не потеет. А я без очков. Даже не замерз нихуя. Молодец. У меня борода только замерзла, так нормально. Бля, мостик вообще валяется, нахуй. Я тебе в прошлый раз говорил, то, что его нет. Он, бля, прям пополам, что сломался, нахуй.
или Да, налево по тропинке? направо в гору. Ну поехали, поехали, блядь. Бля, защитку все ленюсь, бля, поставить. Да ты вообще ничего делать с мопедом не хочешь. Хочешь да. только кататься и все. Это ж Китай, это невозможно. Бля, ебать. Это здоров. Охуеть, я заглох, блядь. Сочувствую, чувак. Надеюсь, я этот, блядь, заведусь нахуй. Я хотел перепрыгнуть его хотел. Бля, охуенно нахуй. Нормально тогда. Мне тоже понравилось. Самый долгий получился. Ну-ка, на второй. На второй встанет, как думаешь? Ну ты сцепление-то должен. Не, сцепление не хочу трогать. Медленно тогда едешь для второй-то, блядь. Встает. Ебать, я... Вообще, Опасно было, нахуй. Согласен, я уж думал, уебусь. На второй я еще не привык. Да. На кочке решил встать и... Так, ну чё, куда? Ну, ты говоришь, на полигон, поехали на полигон. Поехали. На тот, на дальний. Ну да. Поехали. И асфальт, и вся свинья. Только я по асфальту не буду кататься. Давай. Кстати, слушай-ка, помнишь, у нас проблема была, даже на скорости очки все равно запотевшие оставались. А сейчас такой фигни нет, у меня сейчас постояли, запотели. Потому что они у тебя обработанные, блядь. Вот, то есть разница сразу видна, я к чему. Смотри, знак какой-то, блядь. Поворот, блядь. Да. Бля, что-то мы здесь нихуя, мне кажется, не ездили, блядь. Ну и хорошо, новые дороги. О, смотри-ка, бегун, блядь. Блин, пипец, прикол тогда это ехать, короче. Прикол так утром рано встать, легко одеться, размяться и бежать одному по лесу в мороз. А там весь прикол, что, блядь, будешь бежать, потому что не мерзнуть там. Да, мотивация, да? Да. Так вот, что-то, блядь, холодно, надо, блядь, бежать нахуй. Нихуя здесь О, блядь, ты чё нахуй? Нормально всё? рукой ударился. Блядь, ты чё как-то нахуй страшно, блядь, упал-то нахуй. Не говори. Прям в камень просто рукой уткнулся, блядь. Какой камень? Да в какой-то, блядь, камень. Ну, жестко было. Я там ничего не сломал здесь. Ну, все целое. Однако руль целый. Я лужи испугался, хотел туда, там объехать. Посмотрю, только рука не сломана, а так еще поедем. Ты посмотришь, она там не сломана. Слушай, смотри, рука сломана или нет, не знаю. Я сюда ударился. Бля, нас чувак нагнал, сейчас будет стебать над нами. Вы что, разложились, что ли? Он, наверное, бежит, думает, бля, лохи, лужа, не смогли переехать. Да, я их обогнал, бля. Охуеть, тут сплошной снег. Слушай, а мы уже к полигону выехали. Да я уж понял. Бля, рука что-то болит. Однако. Перелом, хули, блядь. По-любому, блядь. Надеюсь, просто сильно ушиб. Я нормально так продолжился, блядь. Да я видел, нахуй. На руку все пришлось, блядь. На подушечку. Да ты жопой ударился, и вот, видать, рукой, блядь. Да нет, так я кроме руки сейчас ничего не чувствую. Понятно. Да, экипа, блядь, нужна, нахуй. И как раз одел перчатки без вот этой защиты подушечки, блядь. Конечно, она бы не спасла.
Да, Вообще, как хуйня. нехуй делать, блядь. Да это хуйня какая-то. Ну да. Ты даже не улетел. На второй на хвостых я заехал. Да. Да. Экшена не было. Андрюх, Сука, ты чё не разложился-то? Ты хотел, чтобы я разложился, блядь? Контент, мне нужен контент. Контент, блядь. Ты его сам создавай, блядь. Блин, ну интересно. Больно? Че, дальше глубже в лес поедем? Поехать куда-нибудь. Да, поехать по дороге. И дорога кончилась. Что-то попахивает болотом, нет? Да нет, нормально. Что-то я все равно туда не хочу. Я тоже не хочу. Опять заблудимся сейчас нахуй. Будем полдня, блядь, выезжать. Ну да, ну да. О, смотри, какой-то автобус едет. Да. Че, поедем туда, нет? Да, поехали. Пизданулся, блядь. Такой без палева. Да, поехали. Смотри-ка, вдоль леса тропинка песчаная. Может тут поедем? Да, давай.